В последние годы в Якутии отмечается небывалый подъем темпов строительства. Так, введено в строй 2 миллиона 800 тысяч квадратных метров жилья. Более 490 тысяч квадратных метров аварийного жилья ликвидировано. Переселены в новые квартиры порядка 30 тысяч якутян. Национальный проект «Жилье и городская среда», программа переселения из ветхого и аварийного жилья предполагает большое количество строительства квадратных метров, позволяющих достичь заданных показателей по вводимым квадратным метрам жилья в целом. В Якутии были поставлены амбициозные цели. Таких темпов строительства республика не знала никогда. Здравствуйте! С вами телепрограмма «Точка взаимодействия» и журналист Олег Желнин. Хотелось бы все-таки напомнить, что благодаря работе окружной администрации города Якутска 974 дома признаны аварийными, а это 414 тысяч квадратных метров жилья и 39 тысяч человек, которые должны переселиться из-за ветхого и аварийного жилья до 2030 года. По плану правительства республики 17-го квартала жильцы переселяются в квартал Звездный, квартал А. 17-й квартал, который долгие годы являл собой такую городскую проблему, на самом деле самую большую проблему, порядка 170, по-моему, аварийных домов, из них порядка 450 жителей уже переселены, кстати говоря, в том числе и в квартал Звездный. Дальше эта проблема будет решаться с помощью комплексного развития территорий. В рамках поручения главы республики правительством было подписано распоряжение о комплексном развитии территорий кварталов 2, 4, 17. Мы их объединили, и условное название имеет квартал спортивный. Там будет снесено 161 еще аварийный дом, которые не вошли в программу переселения в основной у нас проект, но в рамках КРТ в достаточно большом объеме финансирования, около 12 миллиардов рублей, будет, соответственно, реализован, и мы уже можем сказать, что эти жители до конца 2030 года полностью 17-й квартал будет весь расселен, и на его месте появится суперсовременный квартал. Поэтому запланированный квартал спортивный должен построиться, и туда будут уже переселяться переселенцы из других районов. В квартале Звездный на данный момент введено уже 7 первых домов, которые полностью относятся к этой программе. На сегодняшний день квартал Звездный – самый современный и самый спланированный участок жилого фонда в Якутске. Этот район будет расти. Общая площадь жилья будет составлять около 260 тысяч квадратных метров. Они будут построены до 2028 года включительно. Значительную часть жителей из ветхого жилья будут переселять поэтапно именно в этот район. Здесь подведена вся необходимая инфраструктура. В новом квартале совсем другой архитектурный облик. Это новый современный стандарт строительства. Параллельно с жилищным строительством вводятся школы и больницы, детские сады, соцобъекты. Так, сейчас в квартале Звездном строится школа, 2 детских сада, поликлиника. Основной тренд развития строительства – социальные объекты в привязке со строительством квартала. Мы побывали в гостях в Республиканском ипотечном агентстве, которое сейчас занимается переселением граждан 17-го квартала в квартал Звездный, квартал А. Сейчас идет активная стройка сектора С микрорайона Звездный. Скоро планируется ввод домов. В рамках республиканской адресной программы заключены государственные контракты на предоставление жилых помещений. Должны заселиться жильцы из арктических улусов, и по комплексному развитию территории, которые мы непосредственно занимаемся, будут заселены жильцы из первого этапа квартала 2Б, спортивного. Заканчивается строительство 7 домов. При этом в апреле будут сданы 2 дома, и потом будут остальные 5 сданы и готовы к сдаче. Должна приехать комиссия, обследовать и дать разрешение на ввод. 23 многоквартирных дома в первом этапе включено. Это около 360 квартир. И в течение 24 и 25 годов мы должны будем их переселить. Из Арктики, если я не ошибаюсь, около 500 квартир будет. Из 17-го квартала планируется около
ну, 350 где-то квартир. Да. Заключены первые соглашения. Это Якутская 59, 63, 63/1. Также еще работаем с Якутская 61/1 и Пионерская 38/1 и 40/1. На данный момент 20 соглашений заключили, 6 из них на выплату, 14 на предоставление квартир в строящихся домах, как раз таки в секторе С. И сейчас в работе находится вот больше 30 соглашений в процессе вот заключения. Мы руководствуемся статьей 32 Жилищного кодекса Российской Федерации по собственникам именно, да, статья 32 по муниципалам, ну, нанимателям муниципальных жилых помещений действует статья 89 Жилищного кодекса. И вот относительно собственников мы, предоставляется выбор между выплатой и предоставлением жилого помещения, да. Жилое помещение, согласно части 8 статьи 32 Жилищного кодекса, должно быть предоставлено с зачетом стоимости. То есть должна быть произведена доплата стоимости между предоставляемым жилым помещением и аварийным. При этом в части 8.1 статьи 32 указано, что правительство, да, субъекта может предусмотреть какие-то льготы. И вот в прошлом году именно по комплексному развитию территории были предусмотрены льготы. Они касаются тех людей, у которых отсутствуют иные жилые помещения на дату признания аварийным. Так они могут получить квадрат в квадрат, либо, если мы не можем им подбирать по квадратам, да, до 5 квадратов бесплатно, без доплаты. Все 14 соглашений, которые мы заключили, это вот по тем, у кого отсутствует иное жилое помещение. То есть они не доплачивают, либо доплачивают за разницу квадратов, когда мы им предоставляем больше 5 квадратов. По некоторым людям есть вопрос приобретения жилого помещения после признания дома аварийным, так как если собственник приобрел квартиру уже в аварийном доме, да, то он претендует по закону только на выплату, не выше суммы приобретения. Совместно с правительством принято решение об изъятии жилых помещений пока по первому этапу, и с помощью этого решения, в целом по комплексному развитию территории, это уже предусмотрено, да, можно вот в судебном порядке решить их вопрос. То есть, если раньше у застройщиков не было законных оснований для судебного решения, да, вопроса, то теперь оно есть. После того, как судебное решение уже вышло, дается время для исполнения судебного решения, и потом исполнительный лист эти судебные приставы выносят, да, и уже вот санкции налагают за неисполнение предписания решения суда, получается. К ним вот применяются штрафы из-за того, что они вот не исполняют, да, решение. И вот в таком порядке идет. Вот в планах строительства немного более подробно по графику строительства социальных объектов. В этом году начато строительство детского сада и школы. В следующем году начнется строительство поликлиники, именно вот в секторе С микрорайона Звездный. И также вот в вводимых домах, этих 10, да, в некоторых будут на первом этаже предусмотрены нежилые помещения. Вот для магазинов как раз и других вот объектов. А на сегодняшний день примерно сколько стоит квартира двухкомнатная? 60 квадратов. Двухкомнатная квартира 60 квадратов стоит примерно 8 миллионов 800. До 1 июня этого года идут скидки, и данные квартиры будут продаваться по цене 8 миллионов. Мы являемся партнерами Банка Дом РФ, и там вот требуется первоначальный взнос 20%. Но надо учитывать, что город Якутск имеет не только 17-й квартал, поэтому будет это переселение идти дальше.
Предстоит большая кропотливая работа. Но это не означает, что вот будет спортивным переселение. Во всех районах города, где строится жилье. Вот орган местного самоуправления в лице окружной администрации города Якутска заключает договора о развитии застроенной территории. До этого заключали, сейчас идут повсеместная реализация этих договоров. Напомню, что такое договор о развитии застроенной территории. Это у нас договорные отношения с застройщиками, да, с частными нашими партнерами, которые изъявили желание освоить, развить ту или иную часть города Якутска. Но орган местного самоуправления в части условий ставит одним из немаловажных вопросов, да, нашего города — это расселение аварийного жилфонда. Хочешь застроить, освоить территорию, будь добр, рассели, пожалуйста, аварийный жилфонд, который рядом находится. В настоящее время идет расселение, заселение в новые объекты. Яркие моменты, яркие примеры есть уже? Их множество на самом деле. Население может не знать, да, но, как правило, знают только сами жители, которые расселяются по тем или иным договорам о развитии застроенной территории. Но можем привести в пример Трансстрой. Это у нас дорожная развязка Якутская, Верхоянская. Жилищно-строительная компания, да, ЖСК. Это у нас Сверлова, пятачок Сверлова, Лермонтова. Сейчас они уже находятся на стадии освоения территории по улице Губина. Агентство по развитию территории — это наш муниципальный застройщик. Он у нас имеет очень много количества договоров о развитии застроенной территории. Являюсь муниципальным застройщиком и являясь сами органами местного самоуправления, конечно же, понимая свой жилищный фонд, мы, конечно же, пытаемся также приобщить нашего застройщика к расселению, к решению вопроса аварийного жилья. Есть еще также у нас высота, которая освоила часть территории на Сайсарах, это у нас Притузово. Сахатранснефтегаз у нас недавно завершил освоение территории по перекрестку Лермонтова, Петра Алексеева. Их множество. Благодаря правительству Российской Федерации, президенту страны, благодаря главе Республики Саха-Якутия Айсену Сергеевичу Николаеву, правительству республики создалась региональная программа. Я не помню, чтобы в каких-либо странах такие программы существовали. И надо это помнить и знать.